Вспоминаем, как все было, когда мы переехали и купили вот такой вот дом. В этом доме не жили уже около 4 лет. Ну, как видно, за участком и за всем остальным тоже никто не ухаживал. Также за отсутствие хозяев с него украли часть крыши. Поэтому в таком состоянии был потолок в нескольких комнатах. Кстати, в нашем профиле есть видео, как мы делали ремонт в разном комнате, с чем сталкивались, с чего начинали и какие вообще были выполнены работы. Но здесь просто можно увидеть некоторые моменты, каким был этот дом. Ну а в профиле увидеть, каким он становится, и также в новых видео, каким он будет дальше. Ну и кому интересно, оставьте комментарии и подпишитесь, чтобы видеть, что будет дальше.